Здравствуйте, Грибовский Сергей Иванович, с Украины. Завод занимается филетованием и заморозкой атлантической рыбы. Я работаю в цеху заморозки. Работа у заключается в том, чтобы подавать на каждую линию замороженную рыбу. Работа не сильно тяжелая, отличная, все чисто, верхняя одежда и термобелье выдается. У меня приятель уехал вот назад в Польшу, вот сюда, в город Быдоч называется устроил, нашел по интернету фирма Солтракс. В общем, мне он предложил, и я приехал. Проживание отличное. Живем втроем в комнате. Два душа, получается, два туалета. Просто вести себя тут, конечно, культурно. Как будете вывести себя, и так будет к вам относиться поляки. Тут реально заработать, и их валюта переводится на наши, ну, прилично просто.